Oops, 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 Це програма Експерт, порадник з питань здоров'я вашого тіла. А отже, й краси провідні фахівці розповідають, як вберегтися від недуг, які можуть вас спіткати. А в разі проблем почуйте і скористайтеся фаховими порадами, отримуйте корисні рекомендації і завжди залишайтеся привабливими та здоровими. Сьогодні нас консультують провідні спеціалісти медичного центру Окспорт Медікал. Щодня ми стикаємося, контактуємо із безліччю алергенів, але організм кожної людини реагує по-різному. Якщо у вас з'явилися якісь алергічні прояви, тоді варто звернутися до лікаря. Ви дивитесь експерт. І сьогодні все про контактний дерматит. Зудячі дерматити і лікзима це воспалітельна реакція, яка охоплює поверхності і глибокі слаї дерма. Контактний дерматит. Це собирательный термін для вослітельних заболівань кожів, котра реагує на каких-то хімічних веществ или інших раздражителей. Фарби, лаки, пральні порошки, засоби побутової хімії, парфумерна продукція, косметика, синтетичні матеріали, хімічні речовини. Це все призводить до розвитку контактного дерматиту. Хронічний контактний дерматит. развивается медленно после повторных действий какого-то аллергена. Это может быть вода, мыло, моющие средства. Провоцирующим фактором являются какие-то травматические повреждения на коже. Даже могут быть обычные потертости. Это является как входными воротами для раздражителя. В свою очередь вызывает хроническое воспаление. Может присоединяться вторичная инфекция, которая усугубляет данное заболевание. Аллергический контактный дерматит ⁇ это классическая реакция замедленного типа. Развивается примерно через неделю после контакта с аллергеном. Разнообразность аллергенов велика. Это могут быть и химические вещества, и красители, с которыми люди контактируют на работе. Это могут быть средства личной гигиены, те же элементарно гигиенические прокладки у женщин. Это могут быть лекарственные средства наружного применения. Это могут быть косметические средства в виде пудры, тонального крема и даже губной помады. Клинические проявления начинаются с зуда, жжения, покалывания. Если это тяжелая форма какого-то аллергического процесса, то идет нарушение общего состояния в виде недомогания, озноба, лихорадки. Расположение вначале только область контакта с аллергеном. Например, серги это мочка уха, обувь это тыл стопы, губная помада это область губ со временем сыпь переходит на другие участки тела. То есть, если это губная помада, то это только не область губ может быть, а переходить и на область подбородка, шеи и ниже. Особое внимание хочется уделить острому аллергическому дерматиту или острой крапивнице, еще называют отек винки. Это то состояние и те симптомы, которые должен знать каждый человек реакция наступает мгновенно, от нескольких минут до нескольких часов после контакта с аллергеном. Это может быть укус пчелы, это может быть вдыхание каких-то химических веществ. Для себя каждый человек должен знать хотя первые симптомы этого заболевания. Что мы видим? Это резкий отек в области слизистых губ. Клинически это можно увидеть в виде затрудненного дыхания, чувства нехватки воздуха, головокружения, потери сознания и резком падением артериального давления. Велику роль у даному захворюванні відіграє і стан організму людини. Схильність до алергічних реакцій, порушення імунітету при хронічних запальних процесах, чутливість шкіри та інші чинники. Лічення острого дерматіта, таких як Катюк Вінки. Е проводится в условиях стационара и оказывается неотложная помощь. Введение гормональных препаратов, введение препаратов адреналина, введение э, диуретиков, то есть мочегонных препаратов. Лечение других видов дерматита. На приеме у дерматолога собирается анамнез, жалобы пациента, осматриваются кожные покровы. За необходимостью назначаются какие-то дополнительные методы исследования. Назначение аптечных рецептурных мазей. Если есть пузыри, аккуратно вскрываются и подсушиваются до образования корки. Самостоятельно пациенты не должны вскрывать пузыри и снимать покрышку, так как это ведет за собой хронический процесс присоединения вторичной инфекции. При не своєвременному ліченні контактні дерматити можуть переходити в більш тяжкі состояння, такі як хронічна екзема, хронічні диффузні нейродерміти. І ті заболівання, які протікають більш тяжело з обостреннями від 2 до 6 разів в рік. Варто пам'ятати, контактний дерматит найчастіше розвивається у тих людей, які мають схильність до алергічних реакцій. Вбіжання рецидиву даного заболівання. Необходимо предупредить себя от действий каких-то химических раздражителей и контактов. В первую очередь, это надо правильный уход за кожей в области рук, правильное увлажняющее мыло, которое не даст развитию этому заболеванию, специальные аптечные мази, которые образовывают защитный барьер в области кожи рук и защищают руки от травматизации химических веществ, раздражителей, мыла, хлорированной воды. Профилактические меры заключаются в посещении врача-дерматолога для оказания поддерживающей терапии, Спеціальних е, мазівих средств, е, какой то дезінтоксікаційної терапії е, хоча б два рази в год. Залишайтесь здоровими і вчасно реагуйте на проблеми власного організму. Ви дивилися програму Експерт. Бережіть себе. Це програма Експерт, порадник з питань здоров'я вашого тіла. А отже, й краси, провідні фахівці розповідають, як вберегтися від недуг, які можуть вас спіткати. А в разі проблем почуйте і скористайтеся фаховими порадами, отримуйте корисні рекомендації і завжди залишайтеся привабливими та здоровими. І якщо у вас залишилося запитання, пишіть нам, і в наступних випусках обов'язково отримайте вичерпну експертну пораду.